Грузия и Южная Осетия обвинили друг друга в новых обстрелах. Комитет по информации непризнанной республики утверждает, что минувшей ночью с грузинской стороны обстреливались из гранатометов военные посты в южно-осетинских селах. Рост напряженности вызвал массовый отъезд жителей самопровозглашенной республики на российскую территорию, в Северную Осетию. Между тем, представители информационного департамента МВД Грузии заявили, что именно осетинские формирования открыли огонь из гранатометов по посту МВД в грузинском селе. Как сообщается, жертв нет, но были повреждены жилые дома. Ситуация в зоне грузино-осетинского конфликта резко обострилась в конце прошлой недели. Именно тогда и началась эвакуация людей из Южной Осетии. В результате обстрелов в ночь на 2 августа в Южной Осетии 6 человек погибли, 15 были ранены. С грузинской стороны ранения получили 9 человек. В провоцировании вооруженных столкновений стороны обвиняют друг друга.